Вы знаете лучший способ справиться с ПМС? Мой ПМС – это отеки и бесконечный жор. И лучший способ справиться с этим и вовсе не иметь. Потому что все способы справиться с ПМС очень скучные и неинтересные для социальных сетей. Опять придется следить за питанием и не есть все, что не приколочено, заниматься спортом, пить больше жидкости и ложиться спать вовремя. Ну, еще есть вариант начать пить контрацептивные препараты. Я, как вы понимаете, свой выбор уже сделала, а вы делайте свой.